Вспомним еще выборы 2020 года. Они завершились избранием Аслана Мжани. Вы поздравили его с победой на выборах. И, в общем-то, вся страна замерла в ожидании новых таких политических взаимоотношений между властью и оппозицией. Ну, в какой-то момент что-то пошло не так. Расскажите об этом. Да, действительно, это по нашей инициативе было. Мы сделали все для того, чтобы, по сути, изменить политическую культуру в нашей стране. Прийти и поздравить своего оппонента, на моей памяти таких примеров не было. Мы пошли таким путем, надеясь на то, что все-таки удастся изменить политическую культуру в нашей стране, чтобы вот этих уличных противостояний в перспективе не было. Ведь это даже те события, которые произошли в ноябре прошлого года, да, это были вынужденные меры, это реакционная политика, но эти события ведь не красят нашу страну. Я думаю, что ничего хорошего нет в том, что вот эти противостояния, уличные столкновения, они в очередной раз попали в мировую повестку, и они были связаны с Абхазией. Конечно, хотелось бы этого избежать. И мы делали все, Саид, для того, чтобы все-таки мы сумели наладить такой нормальный, конструктивный диалог. Но, к сожалению, экс-президент и его команда, они с самого начала, во-первых, отказались от всех от своих предвыборных обещаний. Доходило до смешного, когда, я помню, даже вы, если я не ошибаюсь, задавали вопрос экс-президенту и говорили, что вот было такое обещание, он отказывался, потом появлялось видео, где он об этом говорил. Это первая часть. Вторая заключалась в том, что экс-президент и его окружение, они проводили откровенно антинародную политику. То есть не было никакого плана развития, собственного развития Абхазии, государства, укрепления институтов. Все свелось к тому, чтобы просто каким-то меркантильным личным интересам. Ну, разве Аслан Мжани не создавал какие-то советы политические, куда приглашали разные политические партии, чтобы вот там вот вы все собирались, обсуждали? Ну, такие были попытки, скажем так, они носили формальный характер. Вот яркий пример – комиссия по конституционной реформе. Действительно, и представители наших организаций были там в этой комиссии. Они проработали долгое время, подготовили целый пакет нормативных актов, проектов нормативных актов. Но потом в итоге Аслан Мжани взял этот пакет, переделал на свое усмотрение и отправил в парламент. То есть получается, что работа комиссии была не учтена. То есть вот такое формальное отношение было. А если говорить о экономических реформах, была создана еще одна комиссия, которую курировал, кстати, вице-президент Бадр Эзураевич Кумба по экономическим реформам. Эта комиссия вообще, насколько я понимаю, 1 или 2 раза заседала, никаких результатов не достигнуто, и все про нее забыли. И таких примеров много. То есть для какой-то галочки создавались какие-то комиссии, но реально никто не хотел диалога, никто не хотел проводить какие-то изменения и реформы. Все свелось к тому, что необходимо строить апартаменты, продать этот участок, предоставить в рамках инвестиционного соглашения беспрецедентные льготы каким-то инвесторам. То есть все свелось именно к этому. Поэтому и произошло обострение политической ситуации. Мы искренне этого не хотели. Вы знаете, даже было такое, что упрекали и меня лично, и нас, говорили, что там беззубая оппозиция. Было такое. Меня, честно говоря, и лично много раз упрекали о том, что вот почему я торможу протест, почему более радикально какие-то действия не предпринимаю. Это было действительно и внутри оппозиционного движения, там разные силы есть, разные настроения были. Но я старался до последнего стяжать ситуацию. Даже вот если взять ноябрьские события, Саид, за несколько дней до намеченной сессии я публично сделал обращение. Единственное, что я попросил, это перенести вопрос соглашения до предстоящих выборов президента Республики Абхазия. Я попросил сделать так, потому что это дало бы возможность нашему народу определить. Вот вы говорите, если проанализировать в принципе, это же и для Аслана Мжани было хорошо.
Получается, переносится вот это обсуждение острого вопроса, проходят выборы, которые и так должны были пройти в начале 2025 года. В чем была спешка? Так быстро, экстренно принять это соглашение? Ну, наверное, это можно объяснить несколькими обстоятельствами. Во-первых, Аслан Бжаня, экс-президент Абхазии, намного раньше потерял связь с реальностью. Это первое. Второе, по всей видимости, надо еще провести аудит этого соглашения и всех потенциальных бенефициаров этого соглашения. По всей видимости, там была какая-то и коррупционная составляющая, поэтому, вот, наверное, не терпелось все это реализовать и получить какие-то финансовые возможности перед предстоящими президентскими выборами. Я для себя так отвечаю на этот вопрос. Хотя, действительно, вы правы, логически, если посмотреть, и оппозиция наоборот, если бы оппозиция была бы настроена на то, чтобы дестабилизировать ситуацию, найти какой-то предлог, оппозиция наоборот бы не предлагала бы таких вещей. Мы предложили совершенно цивилизованный подход. Есть президентские выборы предстоящие, очередные, и у народа Абхазии есть возможность на этих выборах показать, поддерживает он эту повестку Аслана Бжаня или нет. Но вот от такого предложения ни один здравомыслящий политик, на мой взгляд, не мог отказаться. Но, видимо, вот отрыв от реальности, вот такая уверенность в собственной безнаказанности, уверенность в каких-то других, наверное, вещах, о том, что вот им все можно нарушать закон. Ведь было много разных прецедентов за эти 4,5 года, когда откровенно нарушался закон, когда для сторонников Аслана Бжаня закона практически не было. Закон распространялся только для тех, кто оппонировал Аслану Бжане. Ну, один раз прошло, 2 раза прошло. И вот это, наверное, породило определенную такую вот чувство самоуверенности. Но вот, как показала практика, абхазский народ не смог остановить ни забор, ни военная техника. И я хочу отдельно подчеркнуть, что и представители силовых структур в большинстве своем проявили сдержанность и мудрость, потому что они выходцы из абхазского народа, они тоже имеют возможности анализировать, давать оценки тем или иным инициативам. В конечном итоге они тоже, по всей видимости, вот если проанализировать то, что произошло в ноябре, они поддержали абхазский народ.